Современными направлениями музыки и танцев в Армавире увлекаются порядка 5000 молодых людей. Рэп, рок, брейк-данс, битбокс – это те виды творчества, которые позволяют ребятам делиться своим взглядом на жизнь. Фестиваль «Свежий ветер» объединяет талантливых кубанцев и выявляет лучших. 10-й год, как на Кубани задул свежий ветер. И за эти 10 лет город Армавир стал неоднократным победителем в различных номинациях. Мы сегодня будем видеть тех людей, которые уже стали и своим собственным делом доказали, что они способны на победу. И сегодня мы видим на сцене тех ребят, которые в этом году предстоит показать свое творчество. И я надеюсь и думаю, что мы ежегодно привозим по одной победе краевой. Я надеюсь, что эти ребята привезут нам победу. О своем желании поучаствовать в муниципальном этапе краевого фестиваля «Свежий ветер» заявили 3 десятка молодых и талантливых армавирцев. Первыми на сцену вышли исполнители в номинации «Рэп». Дуэт молодых людей под сценическими псевдонимами «Фиат» и «Анастелия» участвует в конкурсе впервые. Хотя его лидер, рэпер Валерий Черник, уже в 3-й раз пробует покорить «Свежий ветер». Тексты он пишет сам. В этом году на суд жюри и зрителей он представил песню о любви. В свой речитатив он вложил личные переживания и мечту об идеальной спутнице. Надо, чтобы меня заметили, чтобы увидели. Я хочу, чтобы услышали просто мое творчество вообще, что я делаю. Конечно, просто так я не пишу, именно с душой все треки, которые я пою, читаю. Конечно, важно, чтобы ценили вот это, что я делаю. Получается, просто так, что ли? Нет, конечно. Хочу, чтобы оценили вот это все. Вот так вот. Армавирская молодежь, талантливая в разных направлениях творчества, зрители с особым восторгом встречали конкурсантов в номинации «Битбокс». Из 30 номинантов лучшими назвали 6 участников. В конце мая они посоревнуются со своими единомышленниками уже в зональном этапе. Пройдет он в Курганинском районе. Ирина Рухлядка, Артур Карджанян, служба информации канала РЕН-ТВ, Армавир.